Все так. Маймер, Евгений, с тех пор, как ты стал на вороту, команда «Торнадо» стала все лучше. Вы боретесь за очки, и, в принципе, прошлый матч классная, крупная победа. На твой взгляд, это с чем связано? Характер у команды появился? Вы какое-то перерождение прошли или что? Ну, у нас как бы первый круг мы проиграли практически все матчи. Мы, скажем, притирались все эти игры. Ну, когда наступил второй круг, как бы у нас еще не вся явка была как бы всей команды. И приходило как минимум человек. То есть, скорее всего, что это повлияло на серьезность, на их серьезность, чтобы играть лучше. А повлиял ли я на то, что я стал на ворота? Я думаю, что тут особого нет. У нас, судя по двум играм, то есть у меня было меньше работы, чем за предыдущие игры. Это значит, говорится о том, что защита начала играть. То есть у нас команда больше, уже начала команда играть. Если посмотреть на всех соперников, с которыми вы играли, на твой взгляд, кто у вас так самым неудобным показался? Никто. У нас со всеми командами счета разрыв 1-2 гола. То есть мы и почему такой результат? Потому что я хочу сказать, что в принципе мы равные команды, как бы. Если бы мы были аутсайдерами, скажем так, или сложно было с кем-то играть, то счет был совершенно бы другой. То есть просто наше отношение чуть поменялось к игре, и поэтому поменялся результат. С победой вас. Спасибо за интервью. Спасибо. Андрей Сластин, сегодня не крупное поражение, ты редко приезжаешь. Какие эмоции от матча и какие эмоции, когда не забиваешь вот такой момент, когда, казалось бы, надо его забивать? Миша сделал много для этого. Согласен. Давайте в порядку. Сначала про матч. Во-первых, у нас была задача пропустить меньше 10 голов, и мы справились, как видите, счет 6-2, то есть не так плохо. По поводу реализации, да, конечно, недоволен собой этим моментом особенно, потому что, когда бы такой забиваешь бы, вот, не знаю, там 5 из 6, а тут прям не забил и все. Ну, бывает тоже. В принципе, сегодня у нас у всей команды реализация была не самая лучшая, но мы создавали, что приятно, у нас были моменты. Мы тоже выходили в атаку, не было такого, что мы не можем даже там вас связать, в принципе. Поэтому мы довольны этой игрой, в целом можем внести в актив. Это хорошо тогда. А по первому и второму тайму, какой тяжелее? Как раз тебе был для вас? Мне кажется, что где первый был тяжелее, потому что мы немного были еще сонные, судя по всему. А на первые 2 гола мы пропустили очень обидные, как будто бы совсем без сопротивления нам забивали очень легко, и это было обидно, неприятно. А дальше игра уже была более-менее ровная, просто соперник лучше реализовывал. Благодарю. Спасибо за вам.